На этом канале есть обзоры всех аккумуляторных вспышек Profoto. Например, Profoto B1X. Это мощная аккумуляторная вспышка, которая может на себя брать большие светоформирующие насадки, так же, как и студийные вспышки Profoto. Также есть обзоры портативных накамерных вспышек Profoto A1X и Profoto A10. Это лучшие накамерные вспышки из всех существующих. Они мощные, быстро перезаряжаются и имеют очень емкий аккумулятор. Также есть обзоры вспышек Profoto, которые способны синхронизироваться со смартфонами. И это возможно благодаря революционной технологии Profoto RX, которая заслужила множество престижных наград. То есть все эти вспышки созданы для работы вне студии, чтобы у вас в любом месте был доступ к качественному и надежному свету. Ну а студийные вспышки Profoto не нуждаются в каком-либо обзоре, они говорят сами за себя. Каждая студия в Москве стремится к тому, чтобы у них было оборудование именно Profoto. И вспышки Profoto всегда обеспечивают надежный результат, чистые цвета и самые лучшие светоформирующие насадки. Но среди них есть одна вспышка, которая для меня лично важнее, чем камера или смартфон. Я пользуюсь этой вспышкой уже несколько лет. И она побывала со мной на очень разных съемках. И в этом обзоре я попытаюсь рассказать вам, почему этот инструмент для меня является самым главным в моей деятельности, а также я покажу вам реальные примеры съемок, где эта вспышка сыграла главную роль. В общем, можете считать меня предвзятым, но я слишком люблю этот шведский бренд. Кстати, вспышка, о которой я сегодня буду рассказывать, она произведена в Швеции. Так вот, я хотел записать обзор на Profoto B10. Это моя самая любимая вспышка. И я даже записал распаковку, но Profoto неожиданно выпустили обновленную версию этой вспышки Profoto B10X. И я поснимал также и на Profoto B10X. Около 3 съемок я провел. И могу точно сказать, что лучшая вспышка стала просто еще лучше. Она быстрее перезаряжается и у нее более мощный видеосвет. Но давайте обо всем по порядку. За что же я так сильно люблю эту вспышку? Во-первых, за ее компактный размер. То есть она по размеру сопоставима с объективом 24-70 с диафрагмой 2.8. При этом это аккумуляторная вспышка, то есть она способна работать в любых условиях. И при транспортировке она занимает примерно столько же места, сколько занимает обычная накамерная вспышка. При этом она в 4 раза мощнее. В данном случае модель B10, она на 250 джоулей. Также есть модель B10+, она на 500 джоулей. То же самое относится к B10X. Есть B10X и B10X+. Соответственно, эти вспышки ничем не отличаются, кроме увеличенной мощности. И если бы это была просто вспышка, я думаю, что она не завоевала бы моей любви, даже имея такой компактный размер и легкий вес. Вся фишка здесь заключается в том, что это решение 3 в 1. Во-первых, это вспышка, во-вторых, это постоянный видеосвет, причем этот видеосвет с изменяемой цветовой температурой, об этом я тоже расскажу поподробнее, и в-третьих, она способна вести съемку на смартфон, причем эту возможность Profoto добавили в эту вспышку при помощи прошивки, то есть изначально у нее был встроен Bluetooth модуль, а технология, при которой
Profoto синхронизирует вспышки со смартфонами, работает как раз через Bluetooth модуль. И вот в один прекрасный день вышла новая прошивка, установив которую я получил как раз возможность съемки со своей Profoto B10 на смартфон. Съемка на смартфон — это никакая не шутка. Это получение качественных фотографий из-за контролируемого света на уровне фотоаппаратов. И это далеко не маркетинговые слова, когда каждый производитель при выпуске нового смартфона говорит, что он достиг уровня камеры. В данном случае импульсный свет действительно позволяет приблизить картинку к уровню камеры. И я покажу вам это тоже на примерах. Что мне еще очень сильно импонирует, так это простота управления. Вообще моя любовь к студийной съемке родилась лет 7 назад благодаря как раз свету Profoto. Когда я поснимал с ним в студии и убедился, что это действительно легко и не требует каких-то глубоких изучений. Точно так же и здесь. У нас всего 3 органа управления. Кнопка включения, она же кнопка тест, крутилка, которая отвечает за увеличение мощности, и она же кнопка со входом в меню, и еще одна крутилка, которая активирует постоянный свет и регулирует его мощность и цветовую температуру. Все, больше никаких кнопок, никаких органов управления. Все переключается очень быстро, интуитивно. И это часть философии Profoto, которую они заложили еще 50 лет назад. Они хотели, чтобы их вспышки были эффективными, качественными и простыми в использовании. Вот 3 критерия, которые они заложили, они их сохраняют, и за это их все очень любят. Плюс ко всему, Profoto — это мощное мобильное приложение, причем не одно, а целых 2. В одном приложении мы можем регулировать как раз все настройки вспышки дистанционно. Допустим, у нас вспышка установлена где-то далеко. Мы достали наш смартфон, открыли приложение Profoto Control и можем с помощью него менять мощность вспышки, цветовую температуру, включать-выключать пилотный свет. В общем, все, что необходимо. И второе приложение — это Profoto Камера. Оно как раз позволяет непосредственно снимать со вспышками Profoto на смартфон. Кстати, приложение Profoto Камера я рекомендую устанавливать всем, даже если вы не используете вспышки Profoto, потому что оно позволяет вам установить ручные настройки, и у вас не будет прыгать температура и экспозиция, и ваш телефон превращается в компактную стрит-камеру, например. Вот вам несколько примеров съемки на iPhone 12 Pro Max с приложением Profoto Камера. Ну и теперь давайте поговорим про возможности вспышки. Просто аккумуляторная вспышка, которую можно взять с собой куда угодно и которая добавит нам свет к уже существующему или будет единственным источником. И первый сценарий съемки, который я вам покажу, это съемка с рэпером Сашей Локдогом. Мы снимали на рассвете, и я комбинировал солнечный свет и свет от вспышки Profoto B10+. И тут же появляется еще одна функция, которая есть в Profoto B10. Это съемка со сверхвысокой синхронизацией. Это означает, что какие бы настройки камеры у меня не были, вспышка будет срабатывать всегда. То есть, какой бы короткой ни была моя выдержка, вспышка все равно срабатывает, и у меня нет ограничений по скорости синхронизации затвора, как есть со студийными вспышками. Ну и благодаря тому, что вспышка в 4 раза мощнее, чем обычная накамерная вспышка, я спокойно перебиваю солнечный свет и получаю кадр намного более интересный, чем если бы я снимал просто так, без вспышки. Следующий сценарий применения, когда я снимал рекламную кампанию для моторных масел Castrol. Там я снимал пилота российской дрифт-серии Федора Воробьева и использовал вспышку, опять же, чтобы перебить солнечный свет, только уже не утренний, а дневной. И всего одна вспышка отлично справилась и добавила мне необходимый коммерческий вид, чтобы фотография выглядела рекламно, а не просто бытовой снимок от солнечного света. Но если со вспышкой все более-менее понятно, то теперь я хотел бы показать вам сценарий применения вспышки Profoto B10, когда я использую видеосвет этой вспышки, который, напоминаю, имеет изменяемую температуру. То есть я могу сделать свет теплее, могу сделать его холоднее. Я покажу вам 2 примера. Первый, я снимал свадебную фотосессию в ресторане Турандот, и там приглушенный теплый свет от лампочек, совсем тусклый. И, соответственно, если сделать снимок, то просто получается фактически темнота. И тогда я включил постоянный видеосвет на Profoto B10 с установленным зонтом на отражение, и плюс была установлена рассеивающая панель. И перевел его температуру в теплое положение, чтобы как раз сочетать окружающее освещение и свет от моего постоянного источника.
И вот такой вот мягкий, красивый результат у меня получился. Свет согласован по цветовой температуре с окружающим светом, намного лучше, чем холодный свет вспышки при теплом окружающем пространстве. И второй сценарий применения у нас опять же была съемка с Сашей Локдогом на рассвете, прям совсем рассветные краски, когда они прям такие же яркие, как закатные. И там я опять же перевел прибор в теплую температуру и использовал постоянный свет. Также с зонтом на отражение с белым и с рассеивающей панелью. Я получил мягкий свет, согласованный по температуре с рассветным небом, благодаря чему мы получили отличную обложку для Сашиного альбома. А теперь мы переходим к музыке. У артиста Локдог на прошлой неделе вышел мини-альбом. То есть постоянный свет в Profoto B10 это очень полезная составляющая, которую можно использовать не только для съемки портретов, ее можно использовать и для съемки предметки, например, потому что предметка подразумевает статичные объекты и статичное положение камеры на штативе или журавле. Ну и наконец третий сценарий применения, о котором я упоминал, это использование вспышек Profoto для съемки на смартфон. И у меня есть подробное видео, где я снимаю рекламную кампанию как раз для бренда Profoto. Там я использую вспышки Profoto B10. Для одних схем это 2 вспышки, для других это 3. Но я все равно покажу вам кусочек и результат, который получается при использовании вспышек. Поэтому, когда я говорил, что могу не иметь камеры или объективов, но иметь вспышку Profoto, я не лукавил, потому что я могу успешно использовать ее для съемки на смартфон. А смартфоны, как мы знаем, сейчас все улучшаются и улучшаются. Sony, например, анонсировала сейчас смартфон уже с дюймовой матрицей, и мне дико интересно попробовать эту вспышку как раз со смартфоном Xperia Pro I. Думаю, что в итоге получится очень и очень любопытный результат. А еще у меня был очень интересный опыт съемки как раз на новую модель Profoto B10X, когда я снимал на пленочную среднеформатную камеру, причем с синхронизацией через объектив. Все потому, что на Hasselblad 500 затвор находится в объективе. И это как раз сценарий, когда я комбинировал уходящий свет солнца и вспышку, потому что света уже было недостаточно для того, чтобы красиво прорисовать лицо модели. И благодаря вспышке это стало возможным. Также у меня была еще одна съемка для Castrol, на которой я использовал новые модели B10X и B10X+. И на этой съемке я реально оценил уменьшенную скорость перезарядки вспышки, когда пилот шел на меня и вспышка срабатывала практически моментально, то есть уже можно снимать целыми сериями и вспышка успевает перезаряжаться. Ну и, конечно, существенное улучшение в B10X по сравнению с B10 это не только скорость перезарядки, но также более мощный видеосвет. Света, как говорится, много не бывает, при том, что она в таком же компактном корпусе, с таким же легким весом, но способна немножко на большее. Но все равно Profoto B10 я очень люблю, и как владелец Profoto B10 не вижу для себя прям необходимости менять на B10X, но если это ваша первая вспышка, то пускай это будет уже как раз заряженная модель. И в том, что каждый фотограф должен иметь вспышку Profoto в своем арсенале, меня очень сложно переубедить, потому что я уверен как в надежности этих вспышек, так и в сервисе, потому что на территории России у нас действует сервисное обслуживание.
Также это и мобильные приложения. Одно для контроля вспышки, для того, чтобы контролировать настройки, другое для съемки на смартфон. И, конечно же, это качественное обновление программного обеспечения, как то, в котором я получил возможность съемки на смартфон. То есть изначально это была просто вспышка для съемки с камерой, и в итоге я получил расширенный функционал, что не может не радовать. Я рассматриваю вспышку Profoto как коммерческий инструмент и как своего рода инвестицию, потому что я могу при любых условиях получать стабильный и надежный результат, при этом получая качественно более высокий уровень работ и, соответственно, более высокий уровень дохода. Это первоклассный продукт, и я желаю каждому фотографу иметь его в своем арсенале. На этом у меня все. Если я о чем-то забыл вам рассказать, обязательно пишите в комментариях, и я с удовольствием отвечу на ваши вопросы. И всего вам доброго!